его традициях. Право на доступ до інформації та на доступ до пристроїв комунікації є абсолютно природнім та має бути захищено законодавчо. Але чи так це в Україні про інформаційне суспільство? Будемо далі говорити із президентом холдингу інтернет інвес Олександром Ольшанським, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго вам ранку. Пане Олександре, от розкажіть, ось це таке поняття цифрове право так воно для цивілізованих країн є абсолютно дієвим і природнім. А для України як я був взагалі його пояснили? Чому? Разумеется, стало на ну, На самом деле, э, речь идет о довольно давно известной, как бы, ну, в истории цивилизации вещи. Это право на получение и распространение информации. Так. Просто э, ну, в современном мире что случилось? Э, резко уменьшилась стоимость распространения информации. И теперь каждый отдельный человек он может свою информацию там распространить, ну, неограниченно. Так. То есть лет 20 назад это было невозможно сделать, а 100 лет назад совсем невозможно. Вот. Всегда, когда происходит вот такое вот падение стоимости копирования или стоимости распространения, всегда происходят какие-то катаклизмы. Вот когда появилась книгопечатание, ну, в ответ появилась там святая инквизиция как средство контроля за распространением информации. Вот сейчас мы переживаем, в общем, тот же процесс. То есть сейчас ну, практически все государства мира в том или ином виде пытаются этот процесс взять под контроль, ставя под сомнение там базовые ценности свободы слова там, так. Ну, и так далее. Ну, может быть, единственная страна, которая еще пока по этой дорожке не очень далеко ушла, это Соединенные Штаты. А так, в принципе, любое правительство, оно, в общем, заинтересовано в контроле над информацией. А граждане любой страны, в общем, заинтересованы в свободе распространения информации. Ну и где-то там становится баланс. Вот. Поэтому нужно сейчас говорить о том, что Ну, граждані повинні розуміти, що це право у них є, і вони повинні бути готові це право захищати. Гаразд, Ну тоді в такому разі що потрібно робити на законодавчому рівні, аби це поняття тоді стало і зрозумілим, і дієвим як для влади, так і для суспільства. Ну ви поняєте, у нас як все устроено? От э, я там роботу в інтернет асоціації України. в течение последних 15 лет. Да. Вот за 15 лет, наверное, раз 7 или 8 были законодательные попытки каким-то образом интернет лицензировать, ограничивать, там, сертифицировать, ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть смысл этого заключается в чем? Что законы 16 января по поводу э, интернета, ограничения свободы слова и так далее, это не случайная вещь, это программа действий любой власти. Ну так власть устроена. Власть хочет забрать побольше, а граждане хотят отдать поменьше. Ну, это вот такой процесс. То есть, если люди за свою свободу не готовы стоять, если люди свою свободу отстаивать не готовы, они не считают ее ценной, То в ітоді власть забере ровно стільки, скільки люди дозволять здійснювати. Ну, продовжуючи тему влади, то зараз дуже багато йдеться саме про прозорість влади, так. Але чомусь тоді, коли заходить мова саме про доступність інформації, так, до там, про, про її діяльність, то одразу з'являється якась ціла низка різних бюрократичних перешкод. І тоді постає питання, як руйнувати цю стіну? Бо говоримо одне, потім у нас купа перепон, і що? Знаєте, я завжди говорю, що. вот есть какие-то очень сложные там системы, электронное правительство, там огромные всеобъемлющие, которые требуют миллионов там. Но я помню 2006 год, э, Ихануров был губернатором э, Днепропетровска, и вот он приехал в Днепропетровск, и первое, что он сделал, он сказал, так, пожалуйста, все платежки выложите, пожалуйста, в интернет. Так. Ну, это же очень просто сделать. Вот если бы мы хотя бы это очень дешевый способ. Если бы мы хотя бы выложили в интернет все государственные органы, выложили в интернет просто все платежные поручения, все договора, в этом же нет ничего секретного. Ну, нет, не может быть ничего секретного в договоре с государственным органом, понимаете? Вот. То есть, то мы бы очень серьезно уменьшили коррупционную составляющую сейчас. Ну, понятно, что этого никто делать не хочет. Естественно, будут препоны, естественно, вам расскажут, что это коммерческая тайна, вам расскажут, что Там много є інформації, то там для службового пользування і ну, так. Правильно. правильно, тому що знову ж таки технологічно в європейські країни працюють от такі електронні бюджети, вони на всіх рівнях у mm -hmm. органів влади, так чи є можливо тоді якісь українські розробки, щоб можна було їх запровадити ось просто зараз. Якщо відкидати. А э... здесь нічого складного нету. Понимаєте? Дело в тому, що в тому то і весь секрет, що на самом деле да, так, є складні системи. которые там тяжело внедрять и так далее, но вот этот первый шаг он простой и дешевый и понятный, ничего сложного нет взять и выложить просто там эти платежные поручения, эти бюджеты, оцифровать их, в этом нет ничего сложного, здесь нужна просто воля к победе. Хоть снова ж таки бы Якщо продовжу вашу думку, то дуже багато саме про це говорив, здається, кличко, так? але знову ж таки, прийшовши до, до влади, якось нічого з цього не було зроблено, чи можливо було. Знаєте, в Є перше лісо компанії, перше органу. Да? да? організа. Да? Все залежить від його волі. ну в конечном итоге то есть если он там считает что это нужно сделать то он это сделает потому что но ну, нету никаких э, препятствий для этого а лишь ну, оно в результате не сделано и на роботе ну, значит люди должны спросить почему это не происходит то есть э, понимаете ну так мир устроен что любой чиновник он будет стараться показать поменьше а вы у него должны просить побольше ну, это вот, вот, такая система, да, то есть государство и граждане, они находятся в таком состоянии равновесия, понимаете? То есть если вы не будете спрашивать, вот, ну, там, если мы говорим про Кличко, это же киевская власть. Мы у киевской власти, как киевляне, можем очень много чего спросить. И история там с этим Жовтнем показала, что таким можем, да? Вот, то есть мы можем спросить, ну, мы имеем на это право. Вот. Тому я думаю, що це неизбежно. Просто ну, яке-то время, звісно, прийде, але все одно це неизбежный процес. Все одно там більша прозрачность в цьому місці буде достигну. Пане Олександре, знову ж таки, якщо даватися до більшої конкретики, то здається, у Швеції так там взагалі є така програма, що кожен платник податків може зайти і подивитися, куди, як витрачається кожна копійка там, з цих внесків. Чи складно це знову ж таки ми повертаємося до того, чи складно це зробити у нас, і тоді що робити? Знаєте, звісно. Вот у меня недавно был случай, я не мог зайти в налоговую инспекцию. Ну, то есть вот я, гражданин Украины, не могу зайти в налоговую инспекцию. Ну, как такое может быть? Ну, то есть, по идее, любой гражданин, он имеет право зайти в любой государственный орган. Ну, понятно, есть там безопасность, есть да. рамка, есть там охрана, да. Но, в принципе, любой человек должен иметь возможность зайти в любой государственный орган. Точно так же любой э, платильщик ну, налогов, да, он должен иметь возможность посмотреть бюджетно, что эти налоги тратятся. Ну, иначе не может быть. И на верхнем уровне, вот если вы посмотрите на Верховную Раду, то там, в общем-то, э, ну, довольно много публикуется. То есть ну там с этим все хорошо мы знаем там и законопроекты ну конечно там тоже много чего можно дорабатывать но да. в принципе там какой-то объем прозрачности есть но вот дальше когда мы спускаемся по так сказать, государственной машине то чем Ближе к... чим дальше та скатя центральних органів, тим ета Я стростворегоджується з вами саме стому в, в, в тому питанні, що наприклад, що напевно саме з цього і починається довіра між суспільством і до довіра із держави і громадянина. Так, але чомусь у нас здебільшого витрачаються кошти лише на те, що там на якісь рекламні ролики, там сплатив податки, спи спокійно і все. Хоча дійсно это и є перша причина того, що может формироваться довіра держави и громадянина, правильно? Ну, это еще очень связано с местным самоуправлением. У нас в стране отсутствует система местного самоуправления. То есть во всем мире она устроена не так. так. То есть во всем мире существует не только там депутат киевский, да, а есть депутат вашего микрорайона. Вот есть ваших там пять домов, есть бюджет ваших пяти домов. Понимаете? Есть там, ну, какой-то выборный орган, который управляет вот этими, там, пятью или десятью домами. И там вы легко можете проконтролировать. И львиная доля бюджетов должна перераспределяться через низовой уровень. Почему? Потому что там у людей больше контроля. Потому что там тоже украдут. То мы элементарно, наверное, не можем информацию Жеки. Да, там тоже, на счетов, там тоже украдут, но там нельзя украсть 99%, там можно украсть 10%. Понимаете? Почему? Потому что вот оно все есть. Вот я вышел, посмотрел, э, у меня проезд под домом не заасфальтирован. И я знаю, что я могу за это спросить, если эти деньги были выделены. Понимаете. А когда ну, асфальтирование там проезда решается где-то ну, далеко то вы не можете проконтролировать. И здесь, ну, это взаимосвязанные вещи. То есть вот эта реформа, как бы, ну, нужно двигаться в сторону самоуправления. Нужно э, делегировать на вниз ну, максимальный объем полномочий. Никакой альтернативы нет, весь мир так устроен. Пан Александр, вот еще до дорогуляции, сейчас уже в уряде кажут про поступовое скасование лицензирования для бизнеса, но, снова таки, про спрощение администрирования. И, наверное, что тут эти технологии могут стать в пригоде? Вы знаете, вот закон про лицензирование, который должен скосувать лицензии, в очередной раз мы пытались внести поправку про лицензирование интернета. Это при том, что в нашей стране лицензированию подлежат виды деятельности, которые несут опасность для жизни и здоровья людей. Ну, понятно, что интернет несет опасность для жизни и здоровья. Тем не менее, это пытались туда пропихнуть. Ну, опять же, я говорю, это такой вот ну, процесс равновесия, да, то есть... Власть она в этом смысле всегда плохая, какая бы она ни была, там какой бы там ни был золотой э, президент, но такая так власть устроена, она всегда хочет у вас права забрать, а вы должны забрать себе. Ну здесь ну это инструмент э, гражданского общества должен существовать для того, чтобы э, ну вот это равновесие сдвинуть в сторону людей, а не в сторону чиновников. У нас в стране оно традиционно еще с советских времен оно сдвинуто в сторону чиновников, то есть оно при советском союзе было сдвинуто в 100 сейчас оно сдвинуто там в 80 А нужно эту картину поменять, нужно ну как бы сделать наоборот 20-80 в обратную сторону, то есть нужно сдвинуть это все в сторону людей. Сколько же просто треба ждать, чтобы оно уже действительно в сторону людей все вернулось? Ну. Что еще треба для этого делать? К сожалению, знаете, я здесь э, Каха Бендукидзе, когда приезжал, он говорил, что, например, если вы хотите отменить НДС, то вы должны это сделать в первый день после революции, потому что на второй день вы уже не сможете это сделать. Но вот, к сожалению, вот это окно возможностей, оно довольно быстро сужается. И вот это окно реформ Ано теж сужается и і закривається. Я думаю, що все, що ми не сделаем там ну, в ближайшие полгода, ми вже не сделаем опять в ближайші десять літ. ось таке питання: ось з свого часу інтернет-магазини вони стали таким трендом і певним і таким економічним рушієм для малого бізнесу. Так, але потім одразу почалися проблеми з фіскальними і іншими там наглядовими органами. Як це врегу... врегульовано? Як працює все в розвинутих країнах і чого не вистачає в Україні в цьому плані? Смотрите, в Украине уже 5 или 6 лет в разных версиях, разные созывы лежит в ради законопроекта об электронной коммерции. Так. Он уже даже принят в первом чтении. Вот. Он очень простой. Он должен, ну, то есть там очень простая идея, да, что вы как потребитель, вы имеете равные права независимо от того, где вы купили товар. Да. То есть у вас есть такая же гарантия, такая же, понятно, да? Продавец имеет равные обязательства, независимо от того, он был там в интернете продавец или это варюк, Вот, он должен точно так же заплатить налоги, он точно так же юридическое лицо, он оформляет те же самые документы, ну и так далее, и так далее, да? В принципе, суть этого закона очень простая. Ну, там есть какие-то еще специфические нормы, связанные, ну, вот с электронным оборотом. Да. но Наша Верховна Рада в этом питанні неефективна. ефективна. Тобто, на вот уже там п'ять літ э, не може прийняти його. Э, ну там во второму чтіні уже в целом. Панесандрі, от наостанок, якщо підсумувати нашу розмову, от як ви вважаєте, якою має бути політика держави, щоб припинити той відтік фахівців взагалі за кордон і які можуть створювати для країни ось такий саме інтелектуальний продукт? є одна велика проблема. У нас чиновники не відповідають за розвіття чого-то. они отвечают за регулирование чего-то. То есть у нас еще ни одного чиновника не наказали за всю историю, за то, что он чего-то не сделал. То есть, ну нет электронной коммерции, ну и хорошо, что нет. Понимаете? Там нет систем электронных там, микроплатежей или электронных денег, ну и хорошо, что их нет. То есть за это никто, ну, нет людей, ответственных за развитие. Есть люди, которые ответственны за регулирование. Но нет людей відповідальних за розвідка. Тоді будемо сподіватися, що ці люди вже дуже дуже скоро з'являться, і в нас їх внесок буде дуже таким для ну, нашого постійного суспільства вагомо. Дякую за цю розмову. Гарного дня. Mm -hmm.